Обычный звук, когда останавливается. Дело о защите. Эта защита, кроме пыли, больше ни от чего не защищает. Мужики, ставьте нормальную сюда защиту, чтобы защитить свой двигатель, масляный поддон, свою коробку, потому что это очень дорого стоит. 1000, 1500, 2000 пусть она стоит. Вы поставите, и при ударе либо снизу что-то хапнете, у вас корпус не треснет, у вас поддон не пробьет. В общем, экономия. Обратите внимание на телевизор, как он ходит. Он также издает скрип за счет того, что железо об железо здесь открется и подобно балке. Обращайте внимание, чтобы мастера до конца закручивали эти гайки, как я закрутил здесь. Все плотно прилегает.